Дякую, вітаю тебе з прем'єром. Чи не забагато для однієї людини? І танцювати, і співати, ще режиссером режисером бути усього дійства. А мы не ищем легких путей. Нелегко, конечно, вот, но, но и несложно, когда ты знаешь, что, чего ты хочешь. Про цією музычную выставу были месяцы репетиций. Как для многодетной мамы, мамы трех детей, ну это так смело. На кого ты оставила детей? Сколько в тебе помечниц, нянь? Чи привозили на репетиции? Погодовать найменшу? Нет, я уже не кормлю Марийку. Конечно, деток видела с утра и поздно вечером. С ними оставалась няня, и мама, как обычно, не ничего не меняется. Я, поскольку мама гастролер, все-таки у меня есть такая формула: нужно всегда качественно отдавать свою любовь и свое внимание, нежели количественно. Старшая с двух донек. Чего она уже ходит на танцы? Ты знаешь, она на самом деле попросилась сама. Она смотрела мультики про Альги... Ангелину балерину и сказала: "Мама, я хочу танцевать балет". Конечно, мы нашли танцевальную студию. Вот в четыре года мы решили, четыре с половиной, да. Но ей безумно нравится. Она, конечно, счастлива на самом деле. И преподаватели говорят, что артистичная девочка вот, Сразу же в зеркале <laughs> выдает какие-то па Я в кого? Ну, <laughs> да, наверное Чьи планы на лето? У такой великой родины, богатодетная Этим летом мы не поедем отдыхать Потому что наша самая младшенькая Она почему-то не переносит поездки Она не готова ездить в машине долго Если с Аней мы могли спокойно путешествовать То Марию мы слышим по-моему, не только мы, но и соседние машины, которые мимо проезжают. Сын пишается, может привести, не знаю, подругу или друзей и похизуватися тем, что а ось мама артистка. Я помню, однажды он попал на репетицию, когда мы с Мауро репетировали. И он посмотрел, как я танцую, он говорит, мама, ничего себе, вот тут и даешь. А вот он же меня не видел там в шпагатах, в э, этих поддержках каких-то серьезных. Ему, конечно, очень понравилось. Девчата в жие, знакомить маму с девчатами. Скажем так, не со всеми. Uh, как, как сложится? Девушки нас давно. 14 года, а девчата уже давно. А девчата уже давно, да, <с Maps> раньше.